Всем привет! Ну вот и начинаются первые шаги, все, что связано с москвичом. Есть предыдущие видео, где есть небольшие покатушки с москвичом. Ну и как я обещал, что все, что с ним связано, будем снимать, ну и выкладывать. Сегодня нам надо произвести замену масла. Куплен был вот такой масляный фильтр за 100 рублей. Откручиваем пробочку. Ну что, получается, выкрутили вот такую колбу. Ключик у нас тут на 14. Потом на месте еще подтянем. Ну и, собственно, сам масляный фильтр. О, какой он. Прям, ему вообще плохо, Вадим. Кому фильтру? Ага. Вот, а внутри требуха всякая. Прям грязь. Видно, что такой прям жесткий налет внутри. Давно не меняли масло в этом моторе. Наверное, не просто давно не меняли. Просто прям он черный, внизу просто, смотри. А внизу смотри, что там. Да, блядь, там что в поддоне, наверное. Промыли сейчас бензинчиком колбу. Опасному человеку я приехал тут масло менять. Прям из этого. Призрачный гонщик. Крюк, цепь, молоток такой. Викинги. Ну, подобие. Прикольно. Вот. Ну, грубо говоря, сейчас там уже почище стало внутри. Собираем обратно. Сначала шпилька, потом пружинка, потом металлическая шайба, потом резиновая, окоемкой к фильтру. И, соответственно, фильтр. Ну вот, собственно, как выглядит моторный отсек у москвича 412. Крышечку я сейчас, правда, снял на крышке клапанов. Ну вот, фильтр как раз стоит примерно вон там. Вот он. Вот так он выглядит снизу. Так выглядит с этой стороны мотор. Чтобы открутить с картера двигателя пробку, там не под ключ, не под головку, не под шестигранник, а по четырехгранную такую штуку, но которой, естественно, у нас не было. Поэтому пришлось самим изготовить, болгаркой пилить. Сейчас мы зальем моторное масло, слитое с Kawasaki Vulcan с мотоцикла. В роли промывки. Поработает на нем маленько. Прогреется. Прогреется, сольем, зальем уже новенькое. Вот так должен работать идеально москвичевский мотор. И работать. Да, маленько потряхивает. Но я думаю, это нормальное рабочее положение. Ну все, поменяли маслица. Теперь вот чистенькая, как слеза. Куплен был такой москвич за 30 тысяч. Я считаю, это просто классный автомобиль. Заводится, ездит. Все свои первоначальные функции, как автомобиль, выполняет. Вадим решил снять карбюратор. Да, почистить. Смотреть. Ну и забрать сюда шаловливыми ручками. Так, аккуратно берем. Раз. И снимаем бак полный бензина, блядь.
Что трубочка такая? Её надо снять. Опа. Оп. Опа. И аккуратно уносим в сторону. Вот так вот лучше будет. Оп. Вынимаем его. Оп. И вынули. Что-то он вынул там, пока не видно. Карбюратор вынул. Главное, зашел за мотоцикл с другой стороны и говорит, теперь вынимаем. Сейчас мы. Опа. Бензинчик сольем. А вообще расскажи, для чего, что ты хочешь сделать? Хочу жиклер на зад родной поставить. Оставил от чего? Я тут игрался. От Волги. Ну, не ощутилось ничего? Ну, неправильно маленько, это самое. Ощущается, но нужно играться с жиклерами. Не так просто, да? Да. Это просто. Это же не просто поставить жиклер и все. Угу. Воздуха надо модернизировать. Надо, чтобы прямотоки стояли. Это все в скопе работает. Что там делаешь? Тросики помазал маленечко. Так. Чтобы было. Все на месте, да? Да. Дома. Карбюратор не сосает, коленвал земля бросает. О, как. Цитата мудрейших. Сейчас мы пойдем картошку есть. О, это хорошее дело. Давай сейчас будем. Торжественный пуск так. Что? О, не заводится. Сейчас он двигатель протрет, будет еще лучше работать. Да, если не протереть, то работать ничего не будет. Вадим установил на свой мотоцикл вот такую вот защиту радиатора с гравировочками, именная, нержавеечка, да? Это, да, это, кстати, символ, это цветок алатырь. И вот сегодня я был крайне удивлен, когда паровоз увидел вот этот. И самое главное, что он ручной работы. И по факту эта моделька паровоза является мангалом.
2110. Что у нас тут есть? Панель приборов. Как хорошие иномарки. Руль. Консоль. Слушай, ну добротно, добротно. Задний ряд. Шикарный. Удобные сидушечки. Багажное отделение. Слушай, ну добротно. Не в каждой иномарке так это. Покрыто. Войлок, да, это? В смысле, это кто она? Карпетка. Прям четенько. Огромный багажник. Блин, хорошие машины русские тоже делают. Мне нравится, блин. У меня все было. И Краун, самый оптимальный вариант. Вадим говорит, самый оптимальный вариант. Да, покупай Волгу. А вот еще один представитель отечественного автопрома, ВАЗ-2107. Вот по мне так ведро. Так, что у нас здесь? Вот двери даже не открываются путем. Это не моя. Его Волга, вон. Мой москвич. Вот одной ногой нажимаешь сразу на 3 педали, между прочим, блядь. Я вообще ездить в них не могу. Как вот, блядь, вот как у меня не входит ни коленки. Все это вот так происходит на дороге. Я на ней ездил, это все вот здесь гремит, все, вообще все, что может здесь греметь, здесь гремит. У меня вон ноги не входят, блядь. Я вот 1,83 м ростом, у меня вон ноги не входят, сиденье до конца отодвинуть. И на педали я не могу, мне, чтобы на тормоз нажать, нужно, блядь, не знаю, вот так вот сделаться, чтобы вот так. Вот и Мотор, вернее, комок грязи. Ну, это зависит, конечно, от водителя. Вот производитель. Ну, что-то непонятно. Не, она даже моложе, она 2003-го, то ли 2-го, что-то такое. ну вот сейчас мы находимся в Волге. Ну, чем плохой автомобиль? И по органам управления то же самое. Мне понравилось, как коробка передач переключается Все просто. как бы... Чик-чик, все рядышком передачи все, да. Хоть и обзывают сараем, блядь, ну... Ну, это те, кто сильно не разбирается, я думаю. По крайней мере, это не Жигули. Ну, согласен, что она жрет больше, чем Жигули. Ну и комфорта Кто больше. как ездит. Да, конечно, больше и комфорта, и безопасности намного больше, чем в Жигулях. Да. Это враги хотели отобрать у меня машину, но я им не отдал и ушел от них, от погони. Мне еще нравятся вот эти клавиши так в ряд сделаны, как... Мне кажется, что-то на американский стиль похоже, да? Такие чик-чик-чик. Рояль салон. Покажи. Так, раз. Раз. А-а-а! Где предохранители стоят, вообще классно. Не где-то там в ногах, как вот даже в иномарках, блин. Чтобы предохранитель поменять, там надо, черт ногу сломит, лазишь головой, я бы тут пол шоркаешься. Даже написано, понял, тут может комплектация. Реле, вентилятор, Подожди. реле, обогрева сидений. Подожди, даже сейчас настроить, стой. Так. Ага. Реле, обогрева сидений, понял? Да. Товарищ, здоровый Игорек! Здорово, Саня. Классный у тебя этот намордник. Так греются мотоциклисты, да? Об двигатель. Сань, ты девушку заморозил, походу, в ужас. Ну чё, Сань, как аппарат? Нормально. Я помню уральские эти хребет. Уральские клинового. пельмени. Сань, что там делаешь? Надо к зеркалу настраивать. То есть скорость была, ну, где-то за 300, да? Ну да. И вот по крайней точке стартера, там 38, а у нас 32. То есть ну, тут раму придется как-то выпиливать или что. А такой же двигатель, только Racer Fighter 250 кубиков, он абсолютно такой же. Японческий, ну. Не, китаец. А, А японец он больше, и башка выше вот так будет. ну. Прикольно. Ну, сухенький моторчик вообще так-то, Не, все он четко. масло не ест, и масло смотрю. Ну, пока еще его Санька не убил. Пока еще, ну.
Куда-нибудь в Хакасию поедем. Установил вот такие штучки Сожжем. прикольные. Не, ну смотрится прикольно. Сань, не перетащи пирога-то. Фазер. 600-очка.